Кандидат исторических наук, профессор, в свободное время художник. А когда откладывал кисть, его посещала муза. Строки стихотворений Хасолта Акиева всегда многогранны, впрочем, как и он сам. Большую часть своей жизни Хасолт посвятил педагогической деятельности. Многие сидящих в зале знали Хасолта лично. Это его ученики и коллеги. Но больше всех о нем, конечно, может поведать жена, которая вспоминает, что даже в самые сложные годы каждая копейка тратилась на картон, масло и кисть. И вот эти все работы, и этот каталог, и эта книга, и опять он создал, когда Ингушетия развивалась самостоятельно, свой литературный журнал и называл его «Лагаш». В этом отношении символика, видите, человека и, естественно, земной шар. Сократовская идея роли и значения человека не уходила из мысли. Он все свое время посвящал работе, новым трудам или искусству. На семью практически не оставалось времени. Супруга, которая и сама стала кандидатом философских наук, как никто понимала его занятость и брала многие бытовые заботы на себя, оставляя ему свободу личного пространства. И сегодня она самый преданный хранитель фондового наследия Хасолта Акиева. Из всех ингушских и чеченских художников в 1970 году в Москве на Манеже его картина «Двор. Война с Кайсакли» была приобретена историческим музеем, и она до сегодняшнего дня хранится там. В этом году Хасолт Акиев отметил бы свое 75-летие. Он родился в 1942-м. Ему не исполнилось и 2 лет, когда семью депортировали в Казахстан. Отсюда и трудное детство, и особое трепетное отношение к родине. Свои работы он чаще посвящал горной Ингушетии. Его картины хранятся во многих музеях страны и в частных коллекциях по всему миру. В тяжелых 90-х Хасолт Акиев возглавил Ингушский научно-исследовательский институт. Именно поэтому здесь к этой личности проявляют особое уважение. Если бы он занимался только художественным творчеством, он бы оставил огромную коллекцию художественных полотен, а он и оставил многие из них. Если бы он занимался только историей, он бы сделал еще много открытий, а он в числе первых обращался к вопросам, которые до него не исследовались. Если бы он обращался только к символике ингушского орнамента, к семиотике, к семантике, то, уверяю вас, это были бы труды, на которые сегодня ссылались бы классики. И он на этом поприще тоже проделал большую работу и оставил много исследований. В Музее изобразительных искусств открыта персональная выставка работ Акиева, где представлены не только работы из музейного фонда, но и частная коллекция Хавы Акиевой. По этому случаю специально приехали гости из Кабардино-Балкарии. Светлана Акиева лично Хасолта не знала, но зато она хорошо знакома со многими трудами историка и художника. 29-30 мая 1992 года состоялась первая за всю историю конференция репрессированных народов в городе Элисте. Выступаю я на трибуне, ко мне подходят двое, девушка и парень. И они говорят: мы услышали вашу фамилию, подумали, вот вы наша. И называют, что у них есть очень известный историк Акиев Хасолт, и они почему-то вот мою фамилию связали с его фамилией, посчитали, что я где-то, может быть, ему родственница или там еще как-то. Я сказала: нет, я, к сожалению, о нем даже не слышала, к своему стыду. Но после этого я заинтересовалась и стала в какой-то мере отслеживать, но познакомиться мне с ним так и не удалось. Профессор, заслуженный деятель науки Ингушетии, член Союза художников России, почетный работник образования. Он оставил большую коллекцию своих картин, предметов этнографии и археологических находок и свыше 60 научных публикаций по истории, культуре и искусству народов Северного Кавказа. Зарема Ивлоева, Хаваш Гойгов, Новости 24.